Я так лишилась двух ногтей. Один предложил отрезать палец, но другой говорит, давай более лояльно, давай начнем с ногтей. 14 августа 23 года, когда в мою дверь начали, просто дверь начали выламывать российские, так сказать, которые решили освободить город. Меня в этот момент забрали на 18 дней и ночей на подвал, как говорится, было два э, дознавателя, которые спрашивали у меня, э, знали, знаю я ли э, по какой причине меня забрали. Я ответила, что я не знаю. Тогда мне э, вывезли э, такой аппарат, который э, бьет током. Прицепили мне на ноги. Э, клеммы и начали бить током до тех пор, пока не теряешь сознание.